Привет! Обзор детского дождевичка из Pinduoduo. Если кратко, очень понравился. Отлично выполняет свою функцию даже в сильный дождь. Строчки аккуратные, швы все ровненькие. Дождевик на кнопочках, имеется кармашек, капюшон необычной формы с кисточкой. У лицевой части есть козырек. Для Софийки он большеват и спадает на лицо и получается забрало. Дождевички мне понравились. Кому нужна ссылка, напишите, отправлю. О минусах рассказала в описании под этим видео. Это мой обзор ТВ. Подпишитесь, вдруг и вам здесь будет что-то интересное.